Всем привет! Это прохождение игры Return to Castle Wolfenstein, карты Forest. Задача здесь проникнуть в складской комплекс, чтобы враги вас не заметили и не подняли тревогу. Вместе с этим нужно как-то сделать это так, чтобы не убивать самого последнего врага. Но вместе с тем и не растревожить его, иначе он не откроет дверь тому грузовику, на котором вы должны будете эту карту покинуть. Что ж, попробуем это сделать. Итак, вот у нас первая группа врагов находится у этого домика. Здесь трое немецких солдат. И, в общем-то, вполне реально с ними можно справиться. Они тренируются сегодня? Ах, я не знаю. Здесь где-то есть график. Можешь выяснить, если тебе это интересно. Я думаю, нам нужно разобраться с этим. Разбирайся с чем хочешь. Но я должен оставаться на посту, или мне не сносить голову. Да. Ну что ж, прослушали разговор этих самых солдат. Теперь можно и пострелять. Первый убит. Бесшумно подкрадемся теперь ко второму. Ну, в принципе, здесь можно было бы использовать даже кинжал. И остался у нас третий враг. Все. Подбираем боеприпасы. Если мы залезем на крышу этого здания, то в бинокль можно будет увидеть еще одно место, которое нам обязательно нужно посетить. Там находятся аптечки и оружие. Аптечки для тех, кто не смог, скажем так, бесполезненно справиться с этими тремя солдатами. У нас это получилось, так что мы просто возьмем оружие, американский пистолет Кольт и боеприпасы к нему. И далее можно идти. Дальше начинается довольно опасный участок, потому что появляется у нас на горизонте вышка с дозорным. И кроме нее там еще множество будет вражеских солдат, готовых включить сирену оповещения. В этом домике находятся еще два гитлеровца. Один из них совершает свой обход вокруг домика. Вот он. Можно пойти к нему навстречу. Можно попытаться проскользнуть незамеченными. Еще один солдат находится внутри домика.
Это офицер, который решил послушать музыку, но мы ему немножко помешали. Дальше можно разобраться с солдатом часовым, чтобы получить с него боеприпасы. Все. Теперь главная задача проскользнуть мимо 3 дозорных, один из которых находится на вышке. Тут есть обходной путь, которым мы сейчас и воспользуемся. Этот путь нас приведет прямо к той самой вышке. Солдаты внизу нас не должны заметить, они слишком далеко. А вот солдат с вышки может заметить, у него бинокль, так что мы будем скрываться от вышки за деревьями. Таким образом, мы можем благополучно добраться до вышки, тихонечко забраться по лестнице и снять часового при помощи пистолета-пулемета. Ну и, конечно же, нужно забрать его винтовку. Дальше мы переходим в туннель. Здесь нужно действовать быстро, пока не появился второй солдат. Думаю, что да, больше ничего быть не должно. Вот так. Очень быстро перебежим сюда, к этой железной двери. Потому что если появится второй солдат, то он нас может заметить. Он будет стоять в полоборота. Часов назад генерал Эскарп со Скоттом прилетели сюда. И часа полтора назад они отбыли. Голова смерти и его люди. Они постоянно тут снуют. Подождите минутку, капрал, мне нужно сделать кое-что важное.
Теперь очень желательно снять часового на вышке. Получилось. Как себя ведет наш последний солдат? Так, все нормально, спокойно, хорошо. Теперь попробуем разжиться секретным предметом. Так, в принципе, наверное, отсюда можно попытаться убить еще одного немца, если, конечно, это получится. Нет, что-то немца не видать. Осторожненько пробираемся по канату. А вот, кстати, давайте посмотрим и на немца. Немца не видно. Немец где-то за ящиком. Нужно обязательно его ликвидировать. Итак, секретное место мы нашли. Чтобы найти секретную вещь, нужно просто пострелять по баллону. Вот это Айзенгарtenstraße. Вот это Айзенgartenstraße. Так. Ну что ж, не дождались мы офицера. Так, и вот последний солдат, которого мы должны ликвидировать. Странно, что он не погиб от одного выстрела. Ну ладно. Ага.
нужно забрать теперь боеприпасы. Те, кто остался. Так. Что-то я боеприпасов не вижу. Видимо, уже раньше их забрали. Ну ладно. Было бы неплохо забрать винтовочные боеприпасы вон у того мертвого солдата. Вот и винтовочка. Все. Ну и теперь мы просто проникаем на борт грузовика.